попробовал, компот какой. Ну, а ну дай нож. Ну, перегоняй. Вот. Знаешь, что могу тебе сказать? Есть такая поговорка охуенная. Свое золото, чужое говно. Чтоб ты знал. Чтоб не сделал, блядь, всегда будет. Нет, это не мое было, а пистолет. Ну, без разницы, просто есть такая поговорка. А ее пьешь, зеленый, я всегда говорю. Будет, сука, навоз одинаковый. Это свое будет пиздатое, а чужое будет говно. Я тебя не обосрал, я тебе сказал, что нельзя из меня не обосрал никогда, потому что я знаю, что я говорю. Так, держите за два уха. Когда сделаешь такой шумок, я вижу результат. Все, мне больше ничего не надо. Ну, прижми мне эту бутылку, я там измерю. Это же вопрос. Хорошо. Нет этого, есть только как по закупке банка такой. Ну, как строго. Хорошо, смотри. Блядь, ну стенка прогорит, пизда будет. Блядь, ты опять красный. Все так быстро опускается. Потому что Ваня на огонь кинул, успел. Когда отсюда шел. Нет, тот раз попал хорошо. Он, Да, И он еще пока не напитался. а это такое простое сияние, как постоянно видишь. Ну, все пойдет. И падает. Блядь, на дерево стукай. Нет, может не. Ну, ты за собой, что на дерево стукай. Пошел нахуй. Пошел. Не, на дерево. Раз на дерево. Нет. Попал. Ага. Нет, смотри, там между не, застряло. Ну, Да. ну. Не, пройди. Давай. Прошло. Между ёбан. Еще. Чуть-чуть, ну. Блядь, край загорится. Вот, Вань, сверкает. макушка мешает, Вань. Сбивать ружье. А там у вас Папа, воздушка. Да ладно. вас... Да я стрелю с воздушки.